командир, это нормально, скажи мне. Так а что я остановлюсь, они на дороге стоят, что я уезжаю? Он автоматом мне по машине бьет. А что он, блядь, покупает машину что? Он стоит на дороге, я не могу уехать встать. Он блядь, меня еще залупает обзывает и всеми на цвете. Это нормально, скажи мне. Да. А так, подожди, снимали. я останавливаюсь, а, блядь, Я с людьми еду, он мне, блядь, еще, блядь, автоматом по машине бьет. Да зачем не буду? Давай станем и будем разговаривать, А не так на дороге, он не должен так останавливать, командир. Это что, нормально, что? Хорошо, я останавливал. Так я останавливал, машина встала как топерик, я его обижаю и останавливаюсь. Да не буду я возвращаться. Пошлите встанем будем там разговаривать. Вот не женщины едут с работы. С работы женщины, а вы еще, блядь, автоматом бьете. Командир, вы не правы, понимаете или нет. Он ну, еще да. и стреляет, это нормально. Залупа кричит. Это что? Это залупа, это нормально так обращаться. Это все не Ну конечно. Все не мы как не на дороге мы должны стоять. Отъезжаем, мы там на остановку встанем и будем разговаривать. Мы не здесь на дороге с работы 12 часов отработал, а и одни женщины не видят. а бейбе? как он, блядь, он, я должен был ставить право, блядь, а он стоит на дороге, блядь, и машина, блядь, автомат а по машине. Блядь, это а, нормально, блядь. А, это а, да, точно. Сказали. Залупа, что, не, залупа. Не, не залупа, я какой, ненормальный мешок, не блядь. Ну скажите, я что, залупа тут сижу или как, Скажи, командир, это нормально, блядь. А кто он вообще такой? Он в законе вот этот человек, блядь. Да? Вы знаете. Да зачем? я не знаю, он не стоп, блядь, понимаете или нет? Давайте не будем так а зачем вы, блядь? Плен... Мы достанем нормально. Давайте, отъезжай, я такое.

Честно сказать, я не Маш, буду я, я не хочу да. вас Ну так отстегните, это нормально. Это все ненормально, ну я понимаю, это все С Ситуация страны, это все Ну это... не за Угу. 12 часов, блин, отработал одни баби в маршрутку, Та, Ви затолбали, блядь. Ми з завода їдемо. А ми все знімаємо. Ага, зато Ні, за луку взывают. Ну все, я понял. Не ти. Ну це нормально, там не буде. Ще й стріляє, блін, уверо. А стрелять это нормально. Люди їдуть, а не так. Ну і стріляє, блін. Звоїх налогів тобі зарплату платять. что надо блядь, беспредельничать или что? А вы их покрываете и вы им блин даже помогаете это делать. Мы понимаем, но мы должны... Что должны? А вы должны нас посреди а Подождите, да. а, а вы должны а, вообще да. гражданина Украины защищать? Да. Как, где вы защищаете? Да, Оль. Где вы защищаете? Да, да. Так я вам еще говорю, я Но ехал, машина стала поперед, куда он мне надо было остановиться? За нее я не влазил, я хотел за нее впереди, я впереди, так он начал меня автоматом по капоте бить, это все нормально. Это ненормально, начал меня обзывать, это тоже ненормально. И можно это так разговаривать? Нельзя, помню, по сказал, мы уже достались представителей. Мы можем ехать. Это представители приехали. Ну, так а в чем проблема? Ну, что мы не едем, нет, нет, ничего. А там какие-то документы пусть покажут. Кто это, кто это такие? Документ пусть какой-то покажет. Ну, откуда я знаю, кто вы такие? Надо, да да, с... херов. да я не знаю, я откуда а знаю, что, что вы войсковый. Ну откуда я знаю, кто вы такой? Все, командир, я не хочу с вами заводиться, пожалуйста. Я не буду убирать. Мне надо мужу отчитаться, где я, почему я не дома. Вот показывайте, кто меня остановил, кто меня не пускает домой. я вас не слышу, у меня играет музыка. Я говорю, показывайте, показывайте. Да, показывайте. Да. А, а что там вы пальцем прикрыли? А -а -а. Что ага. А -а -а. Что-то вы не похожи. А -а -а. Ну, там, не еще, да. Что, вы нас хотите а -а -а. в армию забрать? Вы а -а -а. нас в армию забрали забрать? Конечно! Куда вы нас приглашаете? у нас тут блин, 15 баб сидит после 12 часов рабочей смены? Блять, тебе платят деньги из моих твои, налогов, блин, и ты меня тут держишь в маршрутке? Не стыдно, блин? Одни женщины в маршрутке, и нас держат! Какого хрена, блин? Я с 5 часов, блять, на работе! Ну, чтобы я нормально общалась! Что вы от меня так Внимание! А ну что вы нет, там негативные? Мы, а мы вам не делимо, зайдите до на нас. Мы сейчас мы вас не поделим. Что делаете? Быстро, внимание. Иди все спереди, зайди все. Вот все, зайди, посмотри. Кто у меня там? Одни женщины. И что там? Так мы уже маршрутку со всех окон заглядывали. Ну, я его проверить? Что он Мальчик, а ты такой не хочешь сходить проверить там себя? Нет, у нас ты на такой умный, что стоишь задолбали. Я говорю, ты сюда мне сейчас полиция надо на ноль отправить, чтобы они пошли понюхали порох, но они тут умеют. Да ну что? Ну они же как бы. Да, Денис Афет. Без понятия. на работу, теперь вы будете работать. Ага. Вот беда, блядь. Такая армия, блин, не годится.